Здравствуйте. Тоже решил привнести свой вклад в тему о стуке в рулевой колонке. В общем, да, избавился я от него, от этого стука. Но что для этого я делал? Я и разбирал тот шар, который везде в YouTube показывали. Не помогло. Все там нормально с этим шаром. И регулировал рулевую колонку. И шаровые проверял, и полуося проверял, ступичные подшипники. Кстати, вот этот болт с гайкой сейчас здесь лежат не зря. Я покажу, что у меня произошло. В итоге нашел я свой стук, и он оказался вот этим болтиком, который стягивает кардан и вал ГУРа. В общем, что оказалось? Все элементарно. Ну да, стук как раз был на мелких кочках, на маленькой скорости. Ну, добивал он, зараза такая. В итоге что произошло? Я раскрутил эту ерунду, и там получилась вот такая вот ерунда. Там резьба, и вот это вот тело без резьбы. И он сюда входит, он вот сюда упирается, в эту резьбу, и не зажимает вот этот разрез. В итоге я подложил сюда шайбу, миллиметр резьбы у меня вышел, и он затянулся, и стук перестал существовать. Можно, конечно, взять болт другой с резьбой длиннее или прорезать резьбу на старом болту. Но я элементарно подложил сюда шайбу, и все, и стук прошел. Вот так-то, друзья. Век живи, век учись. Я же говорю, перепробовал все, а в итоге нашел причину вот в этом болтике. Не до конца затягивал. Все. Спасибо за внимание. Если кому поможет, буду рад.